Давай так Мітинг звернення до президента з приводу стану нашої армії. Ми сюди привезли БРДМ, який показує на те, який стан нашої сьогоднішньої армії. Мало того, що ця техніка 70-х років прошлого віку, більше того, вона ще й не їздить. Надалі от наші хлопці стали з дубинками. Ми покажемо, що ми патріоти і ми готові захищати нашу родину, але наша країна нам нічого не дає для захисту, крім дубинок. Люди рядом война на самом деле. Через наши блокпосты при, приезжают десятки и сотни, десятки сотни беженцев. Люди Это с детьми. Все, э, что они успели собрать. Они везут сюда, к нам, они уезжают. Это обычная эвакуация. Мы каждый день видим машины, которые простреляны, фуры, простреляны. Разной техникой фронт рядом. Вот он дышит, дышит. Мы, мы фронтир. Не забывайте. Оборона нужна городу. Постоянно. Поэтому мы сегодня обращаемся к президенту. Нам нужна армия по типу швейцарской. Нам нужна армия, та, которая есть в Израиле. Нам нужна армия, та, которая есть в Прибалтике. Когда каждый здоровый человек имеет право на оружие. Каждый здоровый человек имеет право хранить это оружие. Каждый здоровый человек проходит постоянные сборы по, подго по военной подготовке.